В 25-метровом крытом и отапливаемом бассейне спортивного клуба в Чедерлунге уже во второй раз организуются соревнования по плаванию. Каждый стремился получить главный приз – Кубок Башкана Гагаузии. Мне как бы, по-моему, как сказать, скорость мне дает очень хорошую. У меня лучше всего получается. Ну, моя подружка захотела, чтобы я тоже плавала. И мне понравилось, и я начала плавать. Одним словом, я рад, что этот комплекс есть здесь. Как бы для города, для детей, для людей это все отлично. К состязаниям были допущены участники всех возрастных категорий, вплоть до пенсионного возраста включительно. Однако пенсионеры не рискнули состязаться с молодыми. Они переживали за своих детей и внуков. Нам очень приятно, что они научились и плавать, и здоровье поправлять. Я, например, 60 лет не плавала, пришла сюда, Андрей меня научил в 60 лет плавать. Сын, дочка, племянник. Болеем за них очень. Навыки пловцов выявились в 28 заплывах по трём видам – вольное, брас и плавание на спине. Это не все дети, которые занимаются, только часть. То есть мы хотели бы, чтобы их было больше, и работаем над тем, чтобы все больше и больше детей занимались, участвовали в соревнованиях, побеждали не только в местных соревнованиях, но также на республиканских соревнованиях. Мы сделаем все, что от нас зависит. Были показаны ряд достаточно неплохих результатов по возрастным группам. Надеюсь, что данные соревнования будут являться стимулом хорошим для развития спортивного плавания в Гагаузии. Все призеры, занявшие первые, вторые и третьи места на соответствующих дистанциях 25, 50 и 100 метров, в своих возрастных категориях награждены дипломами и медалями различных степеней достоинств и денежными призами. В Гагаузии возродится и плавательный спорт, и другие виды спорта, которые мы сейчас культивируем, пропагандируем. Новое – это хорошо забытое старое. Это все у нас было, надо все это восстанавливать. Мы это делаем. Соревнования по плаванию поддержало Управление по делам молодежи и спорта Гагаузии. В состязаниях на Кубок Башкана приняло участие 47 пловцов.